Спортивное питание. И вы знаете, ребяточки, вот эти вот этикеточки, где нарисован какой-нибудь кач-трюкач или девочка фитнес и какой-нибудь продукт, который нам предлагают купить, и являются главной вот такой вот наживкой. Потому что ты смотришь, вау, какой кач-трюкач, хочу быть таким же, и я тоже, ну, нужно срочно банку купить, выжрать, значит, и ничего на самом деле ты из этой банки не получишь. Просто-напросто со спортивным питанием по большей части работает образ, который продает это все. А тело строит, понимаете, не вот эта банка. Тело строит обычная нормальная еда на кухне. Вы спросите вот этого парня, который вваливает в зале просто днями, ест чисто, тренируется изо всех сил. Сколько ему прибавила эта банка? 0,0. Ну, однозначно, бюджет какой-то рекламный, он, собственно, поддержал его жизнь.